Псалтырь. Богослужебные чтения. Здравствуйте! С вами епископ Переславский, Угличский феоктист. Израильтянам в древности приходилось много воевать. Это не было связано с какой-то особенной воинственностью потомков праотца Иакова. Дело в другом. Израиль был в кольце языческих племен, мирно жить с которыми попросту не получалось. Ведь мирное сосуществование предполагает неизбежное взаимопроникновение культур, обычаев и верований. Однако израильтяне, повинуясь заповеди Божией, не могли позволить себе перенимать языческие взгляды на мир. Они должны были хранить истину о едином Боге, Творце всего существующего. Хранение истины вынуждало их сражаться. И они сражались, но в бой древние евреи шли с молитвой. Одна из сохранившихся военных молитв звучит сегодня во время богослужения в православных храмах. И это многим христианам прекрасно знакомый 19-й псалом. Давайте послушаем его. «Услышит тебя Господь в день печали, защитит тебя имя Бога Иаковля». Да услышит тебя Господь в день печали, да защитит тебя имя Бога Иаковлева, да пошлет тебе помощь из святилища, из Сиона да подкрепит тебя, да воспомянет все жертвоприношения твои, и все сожжения твое да соделает тучным. Да даст тебе Господь по сердцу твоему, и все намерения твои да исполнит. Мы возрадуемся о спасении твоем, и во имя Бога нашего поднимем знамя. Да исполнит Господь все прошения твои. Ныне познал я, что Господь спасает помазанника своего, отвечает ему со святых небес своих могуществом спасающей десницы своей. Иные колесницами, иные конями, а мы именем Господа Бога нашего хвалимся. Они поколебались и пали, а мы встали и стоим прямо. Господи, спаси царя и услышь нас, когда будем взывать к Тебе. «Вонь же аще день призовем Тя». Исследователи Библии утверждают, что услышанный нами только что псалом – это благословение, предназначенное для отправляющегося на войну царя, а также всех тех, кто идет вместе с ним. Нам неизвестно, был ли этот псалом составлен по какому-то особому случаю, или же он имел общий характер и подразумевал все те многочисленные баталии, в которых вынуждены были принимать участие израильские цари. Но мы знаем, что основой победы псалом видит не гений военачальников, не мужество воинов и не крепость оружия. Победу с точки зрения псалма дает Бог, и дает он ее тем, кто чтит его. Конечно, эта мысль отнюдь не нова. 19-й псалом не делает какого-то открытия. Он лишь напоминает о том, как устроен наш мир. Им правит Бог, и к Богу уже нужно прибегать с молитвой о даровании блага. Для человека естественно уклонение в надежду на собственные силы. И псалом говорит об этом, указывая на врагов Израиля. Мы услышали упоминание дерзкого хвастовства колесницами и конницами, которые должны были испугать не обладающих таким количеством современного по тем временам оружия израильтян. Однако вместо этого мы видим, что Израиль оружию врагов противопоставляет надежду на Бога. Конечно, эта надежда не была оторвана от своего практического выражения, и об этом мы тоже услышали в псалме. Благословляя царя на борьбу с врагами, псалом упомянул сделанные им жертвоприношения. Довольно легко все эти размышления Священного Писания перенести в духовную область. Ведь именно это предлагает нам сделать православное богослужение. Псалом должен побудить нас еще раз задуматься о нашей надежде. На что мы рассчитываем? На самих себя? На наши материальные возможности или же на Бога? А если на Бога, то как проявляется наша вера? Она для нас лишь мировоззрение или же практика жизни? Нашедшее свое отражение в псалтире истории израильских царей подталкивает нас к тому, чтобы постараться найти на эти вопросы правильные ответы. И дай Бог, чтобы получилось это сделать. Псалтырь. Богослужебные чтения. Дорогие друзья,
Спасибо, что посмотрели и прослушали наше видео. Ваша поддержка очень важна для нас. Пожалуйста, оставляйте комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь и делитесь нашим роликом. Это поможет продвижению канала и позволит большему числу людей услышать проповедь.